Снимаем на канале и Антон. И сегодня мы Антона привели на нашу новую базу. Но вроде никого. Типа говорим тихо, что тут дед? Там дед. Какой-то и мы его. Да. Тихо. Вот Антон вход. Кого? Пофиг. Кого ты поставил? Просрал тетрадь. Вот сумка. На, Вова, не говори. Только не задевай вот это дело. Только главное тихо будь. Так. Что? Что там? Ага. Спички что-то. Ну, во-первых, вот это. Соль, веревка, нитки. Это кисточка. Это мы сейчас стырили. Это мы все нашли. Вот тут средства от комаров и какая-то красный песок какой-то. Я хочу сам. Там вот краска лежит, зеркало, кстати. Это я его нашел, постирал. Нормально. Помыл. И она очень даже хорошо закрывается. Я пойду сраку Да не надо потом на обратном пути. Под мостом можно костер разжечь. Когда? Когда уйдем отсюда. Где садка? Ну как, Антон, Чебаска? Ты не пались. Так. Сейчас тут где-то идет. Мы пойдем. Вы пойдете туда же. Поищите что-нибудь. Я тут со зрителями поговорю. Окей? Кто тут? Ты не пули. Не пулись, блядь. Сюда иди быстрее. Сюда иди. Ты кого там увидел? Правда, тут вот эту вот стенку надо дать. Жестко палится. Я, в принципе, в ней не палюсь. Так. Мы только что с Полесей там поиграли в догонялки. Я упал головой, мне голова кружится. Так. Короче, Антон, ну, ты что, ты не видел? Я, короче, упал высоко. С той горки, помнишь, сейчас на коленями упал? Только сейчас и головой упал. Он тоже по шее получил слоги. Ну. Да. Короче, Вова, вы смотрите деда, беспалевно идите. Ты знаешь куда? Отвези Антона. Да, и положим сюда вещи. Все, давай, иди с Антоном, я поговорю немного со... Только быстро. Только быстро. Быстро только. Ребятки, ну смотрите, как не база. Вовина копье, если что. Чё? Антон, дед там? А где он? Вова, где он? Он сюда идет? Давайте быстрее. Ладно, ребятки. Не, ну если честно, на новой базе мы будем снимать больше. Потому что она от двора, чтобы вы понимали, где-то полкилометра. Или километр. Видите, вот это вот. Это я одно яйцо раздавил в левой руке. Чтобы вы понимали. Я говорю тихо, потому что где-то дед, а то вдруг даст пиздюля. Вот. И я ночью пытался раздавить яйцо в руке. И у меня вообще ничего не получилось. Но сегодня просто надавил на яйцо бахнуло и мне на штаны. Они что-то сюда идут. Что такое? Что? Интересные. Что вы нашли? Под названием? Не говори, покажи лучше. Тетрадь. Да? Мы нашли тетрадь. Покажите. Ну да. Сейчас полезем.
вот так вот. Там где-то, там еще. Да. Покажи тетрадь. Давай. Пока что сюда положу. Блядь, А что вы нашли? или что? Тетрадь? Нет. А вы не ходили в тот куст? Нет. Чего? Нам было лень. Не, ну серьезно, там может крутые Мы вещи. тетрадку нашли и все. А, вы за тетрадкой ходили просто? Ема промокшая. Ну, в общем, Антон, тебе база понравилась, да? Ну, блядь, конечно, кот, блядь, бесит. А так именно понравилось? Только на мокром пешком можно. На базе не так сильно. А вы ничего больше не находили? Что-то вы скрываете от меня. Вы ничего не нашли? Дебил? Я это не буду пить. Я это не буду. Ну ладно, пусть лежит. Не то, откуда то. Подожди. 40% по градусам. Градусы. 40 Бля. градусов 40. Дай сюда. Погоди. Не Градусов трогай. 40 тебе. Не трогай. Это градусов 40. Я не буду это пить. Это Пейте я сами. нашел. Это Пейте. я нашел. Да блядь, Я Антон. нашел, не пей. Пейте сами. Сколько? Крепкость 40. Это что? крепкость. Крепкость Процентов. Процентов тут. Крепкость это градусы алкоголя. Так. Где мы не разбираемся в алкоголе? Правильно, я его не пью, потому что. Конечно. Вообще-то я его не пью, дебил. Крепкость это как бы крепкость Так. алкоголя. Типа 40. Ну вот алкоголя. 40. Ну в воде. дай Это, сюда. ну, это даже не водка. Вы когда-нибудь видели красную водку? Пусть лежит. Дай сюда. Да пусть лежит. дай. Кто возьмет, тот гей. Да, Антон. Ладно, ну серьезно, тише. Ну реально водку, блин, нашли. Но мы ее пить не будем, мы ее выльем за кадром. Я не пью водку, да? Я тоже не пью. Если выпью, мне родители пизды дадут. Ты знаешь, что мне родители сделали? Ну. Они мне опер телефон, потому что они меня на колени поставили. Они меня нахуй ремнем нахуя. И зарядкой, вот. Да, еще зарядкой выбивать. Но правда тут надо некие ветки порвать и позаделывать. Позаделывать вот эти стены, потому что они жестко палят. Так, садись, Антон. А что мы спички? А, да, спички они еще нашли. И у меня один коробок. Ну, коробок мы нашли еще на полиции. Да. Один. А один они нашли тут. Рабочие хотя бы. Ну, а то тут грифель может быть говно. Рабочие. Хоть не сюда. Подожди. А что ты тут находил? А бумагу? Бумагу. Зачем? Нас сжигают. Все, нахуй. Блядь, только тут... Подожди, что мы затушим? Похуй, ногами. Ногами ты своими будешь тушить. Ответ, твой это ты что? По кускам. Ну, мокрый у нас. Не надо, не буду. По кускам сразу все. Значит, вы полезли. Потушится. Потом эту я Ой, ну ты понял. Что он нам сделает? Все, уголь поджигай. Поджигай эту. Толя, ты не стоял. Ты похуй, Толь. На, держи. Поджигай. Подпаливай. Поджигай эту еще. А мою поджечь. Нахуй дергайтесь, сука, дебил. Ай, руку палит. Просто ложи. Тихо, не трогай. Горит. Тихо, Дима, не трогай. А, все. А все равно... Стой, а можно вот так? А давайте вы положите ее вот сюда, и мы ее затушим, типа. Положите ее. Да кидай. Я запишилась. Нет, горит. Горит. Не затушить. Тут три... Тихо. Тут три сразу. Бумагу, Да это честно. бумагу. Да не надо. Бумага на лучше горит. Один листочек. Держи, Антон. Только не закрывай. Вот так вот держи, как я сейчас. Один листочек. Ложи под низ. А сколько я держу? На, вот, Ну, держи. ты его в прошлый раз снимал 100 раз. Да, бумагу сначала поджигаешь, потом типа На, быстрее поджигай. жги, зажигай, жги, Туда зажигай. кидай. Но она мокроватая, правда. Похуй.
Все жжется, давай. Все горит нахуй. Не горит. Подожди. Горит, закрывай. Сейчас горится. Нахуй добываем еду. Должно гореть, должно. Да ты нахуй это потушил? Ты дебил? Ты потушил. Блядь. Она тлеет Типа, только. я дым отгонял. Че сюда? Хочу. А потом палки ложим. Не делай, не делай. Отгонять огонь. А, стой. Не, Дима, рано. Еще не полностью постоять. Дай. Дым отгоняй. Да не, она разгорится все равно, да. Видишь, она горит. Подожди. Ну, обязательно. Большой космонавт, я Тащи! Если что, пырскай. Нет, туда. Подожди. Всё, давай. Да, я обгоню. Нет, я обгоню. Нет, не тушу, я обгоню. Рвите.
Если понравилось видео, в этом ролике мы развели костер на заброшке. С вами был Антон, Вова. Всем пока-пока.